Цього року буде цінами на пальне на українських заправках. Питання, яке сьогодні турбує багатьох українців. Уряді вже заявили, що побоюватися нема чого і причин для зростання немає. Чи це дійсно так? Спитаємо сьогодні в експерта паливного ринку України Сергія Куйна. Сергію, доброго ранку. Ради вітати вас нашій ранковій студії. Доброго. Скажіть, з початку року в Україні починає діяти норма щодо обов'язкового вмісту біокомпонентів в автомобільних бензинах, і відносно, і в загалом з 1 січня в пальному на українських АЗС повинно вміщуватися не менше 5% відсотків Давайте разъясним его взагали. И мета такого нового ведения? Расскажите нам. Uh, ну, во-первых, скажу, что с первого числа закон так и не заработал. Так. Uh, это было понятно заранее, поскольку сложилась абсурдная ситуация, когда выполнение этого закона... Uh, автоматически означало нарушение ряда других правил и законов, которые есть в Украине. Например, продажа такого топлива была бы невозможна, поскольку нет ни одного государственного стандарта, так. которому бы такое топливо отвечало. Соответственно, я уже не говорю о том, что была не, решен, не решена масса вопросов налогового характера и так далее, и так далее, что делало не только невозможным, но и даже, скажем так, опасным реализацию данного законопроекта. Поэтому на сегодня уже даже и Минэнерго сделала заявление о том, что, скорее всего, норма заработает в лучшем случае с 1 июля. Ага. Хотя тоже есть определенное сомнение, поскольку ну, помимо того, что надо успеть сделать массу работы, как внести изменения в законодательство, разработать стандарты, так. адаптировать это все и внедрить. Э есть и проблема нехватки самих биокомпонентов, потому что наша отрасль спиртовая не готова обеспечить рынок таким количеством этой добавки. А так, навпаки, кажут, что э, ну, пессимистичные прогнозы предъявляют полную зупинку спиртовой и нафтопереробной галузи Украины. Это что, действительно, реально загроза? Mm, да нет, я не думаю, наоборот, э, во всем мире например, та же спиртовая отрасль в последние годы развивается за счет развития так называемых альтернативных топлив. Это топливо, в которых доля не нефтяных компонентов более 30%. процентов. Ну, как правило, того же спирта. Это позволило ей тоже достаточно серьезно нарастить мощности. По нефтепереработке, ну, данная тема, она спиртовая, по сути, никак на нее не влияет. Я не думаю, что есть смысл об этом говорить. А вот здесь аналитики кажут, что такая ситуация может привести до сутевого подорожения. Бензин, в частности, называет цифру в 5 гривен на каждом литре. Сейчас скажете? Да, это как раз то, о чем я говорю. Один из вопросов не решен Который не позволил этой норме заработать с Нового года. Дело в том, что если в текущих налоговых, при, при существующем налоговом законодательстве выполнить этот закон, то действительно состоялось бы такое повышение. Почему? Потому что будет двойное налогообложение при производстве данных нефтепродуктов, а второе это то, что есть огромные акцизы на биоэтанол, как на Огромные акцизы, которые тоже добавили бы большой стоимости. Собственно, вот эти вопросы необходимо урегулировать для того, чтобы не было такого скачка цены. Но в любом случае, уже сегодня налоговики говорят, что в любом случае это добавление биоэтанола повлечет за собой дополнительное налогообложение, и в любом случае будет определенная коррекция цены вверх. Ну добре, скажіть, а хіба Україна сама зможе виробляти, їй вистачить тої міці виробляти той самий біоетанол? Скільки я знаю, виробляється в Україні 70 тисяч тонн, поправте, якщо я не права, а потрібно 250, 000, в разі, якщо цей законопроект таки вступить в дію. Ну, потрібно навіть більше, тому що вже на сьогодні буде необхідно порядка 300 тисяч тонн, а з 2016 року закон предписує увеличення до 7% содержання, тобто ще більше. Так. в этой перспективе таких мощностей создано не будет. И понимаете, тут проблема сегодня по ходу вот обсуждения этой темы. Выясняется, что концептуально эта тема не очень Актуально, скажем так. Почему? Люди, проживающие под бензин за какой-то там домишке, которая называется биоэтанол? Да, так вопрос в том, что, во-первых, зачем она вообще нужна? Тут, вот, расскажите, вот в чем что это за, за домишка, Что это за такие биоэтанол? Не, биоэтанол это на самом деле обезвоженный спирт. То есть в нем доля воды ничтожно мала. Этот продукт, его нельзя употреблять, скажем так, по обычному назначению. Так. То есть это технический спирт. Мода эта к нам пришла из Европы. Это корректно, uh, что он приказал на европейский все uh, в этом вопросе. Да, безусловно. Там вот, добавление биокомпонентов практикуется уже порядка 10 лет. Uh, но дело в том, что на сегодня uh, в Европе сквозит uh, уже таким разочарованием в данной, uh, так? в данной теме. Почему? Потому что uh, увлечение биотехнологиями привело к подорожанию продуктов питания. И это вызывает там, большую обеспокоенность у европейских политиков, экологов и так далее. Поскольку получается, что в условиях, когда голодают целые континенты, в Европе делают из еды бензин. То есть это звучит даже кочувственно, даже на слух. Поэтому на сегодня происходит отказ от дальнейшего добавления биоэтанола в бензин. Хочу сказать, при сгорании биоэтанола, лучше э, ну, по своих Знаете, тоже, якостях, вот, на 30% уменьшаются выкиды в окисовую глицю и так далее. Да, Вики, все, кажу, совершенно верно. Но есть другая проблема. Действительно уменьшаются выбросы СО2. Но, так. как выясняется, увеличиваются выбросы формальдегидов, влияние которых которых на здоровье человека ä, скажу, да. тоже до конца не изучены. А с технической точки зрения автомобилистам, мабо, будет интересно, автомобиль лучше работает, или все наши автомобили э, готовы до того, чтобы в этот бензин, который будет использовать, будет там все этанол. Вот, Технические характеристики. Тоже есть, тоже есть проблема, что это топливо подходит не ко всем машинам. Ось. Особенно, если речь идет о добавлении более 5%, как и гласит наш закон, не менее 5% процентов биоэтанола. Например, это мы, более 5% это топливо Е10, классификация Е10. И Е10 в Европе прижилось в определенной мере только в трех странах. Это Франция, Германия и Финляндия. В остальном э, были большие протесты автомобилистов, особенно э, старых, владельцы старых автомобилей были против, потому что им это топливо противопоказано. А, Сергей, сейчас завершусь, еще коротко. Плюсы и минусы, на вашу думку? Я считаю, что необходимо э, отказаться от... Обязательно, то есть, от навязывания да. этих технологий, которые себя, честно говоря, не очень зарекомендовали в да. Европе, и дать потребителю выбор. То есть, хочешь, заправляйся биологическими нефтепродуктами, хочешь, заправляйся традиционными. Тогда все останутся при своих. Залишите право выборов. Безусловно. Дякую вам за разговор, Бажаю вам гарного дня. Спасибо.